Что ты рыбу давишь? Что? Ну куда ты полез, сына? Сына, куда ты полез? Ты гимнастику делаешь? Ты гимнаст? Да, карапуз? Да ты шо? А. Супер, Саша. Ты гимнастику делаешь? Да ты шо? Ладушки, ладушки? А ежика сделай. Сделай ежика. Все, устал, привал? Ты куда потянул? А. Что ты, карапуз? Нельзя, сына, нельзя обдирать. Ты уже наобдирался, хватит. Супер, Саша, нельзя этого делать. Ты вот так бьешь стенку. Куда полез? Сына. Саша. Скажи, этого нельзя, того не, где ж можно похулиганить. Да, скажи, где можно пошалить? А ну, покажите мне. Да, Сыш? Сына? Саш, язык заплетается. Да, карапуз? Карапузы. Ой, да что ты. А ну, сделай ежика, сына. А ну, сделай ежика, сделай. Ну, сделай ежика. Ну, сделай ежика. Ты хочешь дорвать? Нельзя. Или ты будешь показывать, как ты подтягиваешь. Куда ты провод тянешь? Сынуля. Ты ж кода ходячая. Да, карапуз? Скажи, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, следите за новыми видео, не пропускайте их. Да? Скажи пока-пока. Все, привал.